13 лет колонии строгого режима получил организатор убийства продавца пылесосов. Осенью 2013 года житель Иркутска хотел завладеть бизнесом и заказал предпринимателя, который занимался дорогой техникой фирмы «Кирби». Организатор привлек знакомого за 600 тысяч рублей, а тот поручил заказ еще 3 людям из Иркутска. Мужчину убили возле офиса в Ленинском районе Красноярска. Он скончался от ножевых ранений. Спустя 6 лет исполнителей посадили, а в 2020 году в Украине удалось задержать заказчика. Кроме тюремного срока ему придется заплатить 1,5 миллиона рублей. Приговор пока не вступил в законную силу.